только здесь не помогли. Рейкой, насосом. Все, сейчас уезжаю нормально, хороший. Здоровой машине, так сказать. А как вообще вы до этого куда обращались? Расскажите. До этого и пробовали таким механиком, и к официалам. Официалы полностью узлы меняли. Ремонту не поддается у них ничего. Но слишком много. Обходилась замена рейки около 70 тысяч. Здесь за 11 тысяч мы все сделали. Дело в том, что еще проблема-то была в чем? На самом-то деле. Проблема-то была в самом насосе. Но многие грешили, что это рейка. И заказывала рейку, привозили рейки, ставили рейки. Короче, очень много потратил денег впустую, приехал сюда и здесь решил свои проблемы. Ценой в 11 тысяч. Все. Ребята молодцы, красавцы. Слов нету. Доволен очень сильно. Спасибо. Спасибо, ребят. Спасибо.